свою. Один раз в году, словно ягодка поздняя, ель расцвела к январю. Цветочки гирлянды игриво мигают созвездием ярких лучей. И дети игрушками ель наряжают, и ждет Новый год у дверей. Волшебная в сказку с собой позовет, мы за нею отправимся следом. Дед Мороз со Снегурочкой в сани свои все детишек рассадят с любовью. Тройка резвых коней звенят бубенцы, далю носит за новой мечтою. Сверкает дождем серебристая елка, иголки в цветном конфетти. Под снежною ваткою ветка качается, час волшебства впереди. Заправлен свечами пирог новогодний, и время усилило ход. Лишь стрелки часов показали 12, к нам в дверь постучал Новый год. Ночь волшебная в сказку с собой позовет, мы за нею отправимся следом. Дед Мороз со Снегурочкой сани свои все детишек рассадят с любовью. Тройка резвых коней звенят бубенцы, далю носит за новой мечтою. Мороза год новый зашел. Румянец набросил на детские лица и к елке прохладцем прошел. Достал из-под веток хозяйки зеленой подарки для всей ребятни. Пирог поделил новогодний на части, на свечках задув огоньки. Волшебная в сказку с тобой позовет, ты за нею отправь. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Теперь она нарядная, на праздник нам пришла, и много-много радости детишкам принесла. Маленькую елочку, холодную зимой, из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых. Стал под елочкой дружный хоровод, весело-весело встретим Новый год. Ладонь на старый уходит вдаль, снежу муху, пусть печь ладонь желание загадай. Смотри с надеждой ночную синий крепко ладонь сжимай. С Новым годом поздравляем и больших, и малышей. Счастья всем, добра желаем и морозных ясных дней. Пусть звучит сегодня в зале ваш веселый звонкий смех. С Новым годом поздравляем, с новым счастьем всех-всех-всех. Ребята, давайте для елочки стихи прочтем. Да. Ангелина. Что за гости к нам везет? Так нарядно и сено. Это дедушкам мороз, детям елочку принес. Спасибо. Лиза, отсервем. Просто дива. Просто дива. Так нарядно, так красиво. Ветки тихо блестят. Уши яркие, блестят. Молодец. Лизу еще тихо послушаем.
Лиза? Просто елочка лесная, серебристая, густая. Ты божевску росла и на праздник к нам пришла. Спасибо. И Наташа, для елочки стихотворение. Ты пришла? Ты пришла, молода детям, Новый год с тобою встретим. Лучше на первый подопоем, паровоз водить пойдем. Елочка, давайте действительно станцуем, мальчики. Приглашайте снежинок и елочку на танец. Тимофей, пригласи елочку на танец. Поворачивайся. Приглашайте девочку. Возле елочки гуляют малыши карандаши. Дружно ножки поднимают и танцуют от души. Кружи, кружи, кружи.
Даже елочка, посмотрите, повеселела. Вот спасибо вам, друзья, теперь совсем здоровая. Елочка, оставайся у нас на празднике. Нет, спасибо, я побегу в лес, позову Снегурочку и Деда Мороза. Ну тогда давайте попрощаемся с елочкой, скажем ей до свидания. До свидания. Беги, елочка. Каждый раз под Новый год сказка в гости к нам идет. Мы на стульчике пойдем и ее там подождем. И еще один пригласил. А вот, стульчик. Тут все по счету. Кажется, кто-то идет. Поглядим, что за народ. Я. Здравствуйте. Здравствуйте! Как я рада видеть и снежиночек, и медвежат, и зайчика. С дедушкой в лесу живу. Каждый год я праздник жду. Мне снежиночки-сестрички заплетали две косички. А красавица зима наряжала в кружева. Ветерок мне песни пел, в гости к вам идти велел. С Новым годом, с Новым годом! Поздравляю всех ребят! Пусть для вас сверкает елка, песни весело звучат. Спасибо, Снегурочка, что ты пришла. Детям радость перенесла. А что это у тебя? А у меня волшебный ларец. Посмотрите, какой красивый. А в нем сюрпризы для ребят. Итак, отгадайте-ка, ребятки, новогодние загадки. Слушайте внимательно. Серебристый и легкий, сказочной зимой. Что за чудо мотыльки кружат над тобой? Что это? Что? Рука дай! Снежинки! Ну сейчас посмотрим. Ларис, показывай сюрприз. Так, что здесь у меня? Посмотрите, что это? Угадали? Угадали, снежинки! Это такая красивая. А давайте мы нашей снежиночкой елочку украсим. Вот здесь ей украсим. Вот, поставлю свой ларец. Подружки, снежинки, выбегайте. Хоровод свой начинайте. Снежинки, выбегайте. Рома. Девочки, Соня, Солныч. Каждый год зима приходит. Каждый год метель идет. В небе белый снежинок. С возводит хоровод. Ульяна. Поставляю я ладоши, рассмотреть пытаюсь, и кто придумал это чудо белых платьев кружевных. Соня, Чайковская. Вот одна, вот рука, загрузка летят, упадут и пропитают на соском листья. Ой, ребята, кто это? Снеговик! Точно Снеговик!
А давайте этим нашим снеговичком елочку украсим. Да. Украсим. А почему ты такой грустный? Ведь сегодня праздник, Новый год. У меня слепили ловко, вместо носика морковка. Но у меня стряслась беда. Посмотри, где она? Кто-то носик свой забрал и с ним в лес убежал. Не расстраивайся, снеговичок, мы с ребятами тебе поможем. Отыщем твой нос, правда, ребята? Поможем? Да. Помогите, пожалуйста. Ну что, ребята? Поедем нас искать? Да. А на чем же нам в лес поехать? На машине. А еще на чем? На поезде. А еще на чем? На мотоцикле. А еще на чем? Ой, давайте на вездеходе поедем. Снеговичок, давай мы поедем с тобой, носик. Да, ну иди друг за дружкой. Вставайте. Поехали, Снеговичок. Друг за дружкой, нет, мы в эту сторону едем. Поехали. Всех крепко держите. Puffin' on green, red light, then go green. Damn, huh? Bet you never seen flashing a picture, we switching the scene. Should I be clean? Nah, what I mean? Pull it in the back, off my neck, go bling. Who's having a quad? I'm on the scene.
Развлекусь я с детворой. Танцевать хотите? Да!
плюс вперед и немножко помогайте. Мы танцуем буги-буги, поворачивая струги и в ладоши хлопаем в рот. Буги-буги,
вы, малыши, так ловко бросаете? Вот теперь помогайте собирать. Собрать. Вот еще. Собирайте. Куда? Собирайте. Помогай собирать. Так ловко, ловко, ловко играли вы. Меня прямо забросали снежками. Ой-ой-ой. Ой, не пугает никогда меня снег и холода, но вас тут жарко стало. Ой, боюсь, совсем растаю. Убегаю, убегаю. Помоги, Васильевич, надо слезать. Побежал, Сергеевич. Ну, а мы, друзья, продолжаем с вами наш праздник. Где мой волшебный ларец? А вот он, елочка. Итак, слушайте следующую загадку. Кто на праздник Новый год всем подарки раздает? У него есть праздник! Это? Ой, какие молодцы! Ну, сейчас посмотрим. Ларец, показывай сюрприз. Ой, вы здесь посмотрите. Сейчас мы посмотрим. Кто это? Деда Мороз! Точно, Дедушка Мороз. А давайте мы нашего Дедушка Мороза тоже на елочку. На елочку повесим, пусть елочку украсит. Ребята, а давайте позовем Дедушку Мороза. Да. Давайте, пусть нас найдет. Зовем. Дед Мороз! Еще. Дед заждались. Всем ребятам мой привет. Вы, я вижу, постарались. Лучше елки в мире нет. Нынче места нет печали. Всюду песни, всюду пляс. Мне еще в пути сказали. Интересно тут у вас. Я люблю того, кто весел. Я ведь Дедушка Мороз. Если кто-то нос повесил, пусть поднимет выше нос. С Новым годом, с новым счастьем, с новой радостью для всех. Пусть звенит под этим сводом песни, музыка и смех. Спасибо, Дедушка Мороз. Что-то елка не горит и гостей не веселит. Ну-ка, детки, в круг вставайте, хоровод свой начинайте. Берите за руки. Скажем дружно. Раз, два, три. Зажигалочка, давайте вместе еще раз дружно хлопаем. Раз, два, три. Наша елочка горит. Ёлка вспыхнула огнями. Дедушка Мороз зовет вас веселый хоровод. За руки взялись. Молодцы, ребятки! А еще, Дедушка Мороз, стихи послушай.
Наши ребята приготовили. Миша, подходи сюда. Маруся, стихотворение расскажи. Говори. Как мы тебя долго ждали, добрый дедушка Мороз, вместе елку наряжал, что ты до нас принёс. Ой, какой хороший стихотворение. И еще, Миша, послушай, Тимофей. Иди, расскажи мне стихотворение громко. Сами клон тебе ладош, иглы пляски зависли. И, пожалуйста, поможет это, и уходи. Не уйду. Молодец. Спасибо, Миша. Спасибо. С вами весело, ребята, дорогие дети. Вы такие молодцы, лучшие на свете. Yeah.
весело, дружно пели. Любит наш Дедушка Мороз петь и танцевать. Любит Дедушка Мороз с детками играть. Итак, буду играть с мальчиками в догонялки. Смелые мальчишки, пойдете с Дедушкой Морозом играть? Выходите. Мальчики, Федюша, Снегурочка, вышай глаза. Завяжет мне Снегурочка глаза. Федор, выходи играть. Приходи играть. Итак, готовы играть? Да. Начинаю вас ловить. Девушка, оп, поймал. Ближе, ближе к дедушке подходите. Оп, поймал. Девушка, Снегурочка, теперь ты поиграй с девочками. Девочки, выбегайте, Снежиночки, выбегайте. Выбегайте. Давайте вместе. Сейчас всех догоню. Посчитаем. Раз, два, три. Хлопайте. Хлопайте. Наша елочка светит очень ярко. Значит, время подошло раздавать подарки. Дедушка Мороз, а где подарки? Где подарки? Вот секрет. Елочка. Правда, нет. Нету так ничего. Это сугроб. Вот мешочек мой, друзья. Вот подарки от меня. Что-то твой мешок худой. Ой, смотрите, он с дырой. Все подарки потерялись. Без подарков все остались. Отсчитал. Тише, внучка, не шуми. Огорчаться погоди. Ты ларец твой где девала? Вот ларец под елочкой. Ты с ребятами его открывала? Открывала. Открывай сейчас. Сейчас. Ой, дедушка, что-то ларец не открывается. Ну как же. Не переживай. Мы с ребятами сейчас его откроем. А поможет мне в этом мой волшебный посох. Скажем дружно. Раз, два, три. Ларец сюрприз свой покажи. Давайте громко. Вместе. Раз, два, три. Ларец сюрприз свой покажи. Сюрприз? Ну-ка. Открылся! А что это? Что это? Подарок! Правильно, подарок! Вот мы нашли подарки! Вот и подарки! А у дедушки-то оказывается варежка! Вот так! Ну, ребята, выбивайте! Три подарки разбирайте! Не переживай, так снова снова.
Подарками. Ну что, пришла пора, проститься надо. Всех поздравляем от души. Пусть Новый год встречают дружно и взрослые, и малыши. Да, с Новым годом! До новых встреч! Давайте попрощаемся. До свидания. До свидания, ребята. До свидания. Все подарки получили? Все? Ну, на этом наш праздник заканчивается. Хочу еще раз всех поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать здоровья и маленьким, и большим. Счастья, мира в ваших семьях. Всего хорошего. Приходите к нам на праздник. Спасибо, что пришли. Впереди, ты поймай.